14 сентября. Каких птиц называют райскими? Победителю верну право вкушать от древа жизни, что в раю Божьем. Библия, Откровение 2:7. Оксане подарили альбом, где были нарисованы птицы. Девочка взяла карандаши и стала раскрашивать. «Какие изумительные райские птички!» – похвалила дочку мама. «Райские?» – переспросила девочка. «Да, так называют экзотических птиц, которые имеют яркое оперение», – ответила мама и показала в интернете фото великолепных ярких птичек. «Почему птичек назвали райскими?» – задала вопрос Оксана. Мама рассказала дочке следующую историю. Когда люди впервые увидели прекрасных птиц, они подумали, что эти птицы прилетели на землю из рая. В Библии раем называется Эдемский сад. В этом саду все было великолепным. Также в Божьем саду не было зла. Там царили любовь и взаимопонимание. Люди из-за греха потеряли возможность жить в раю. Однако Господь оставил нам свои великолепные создания, райских птиц, чтобы мы задумались о Боге и мечтали о рае. «Мамочка, а Бог может людям подарить новый Эдемский сад?» – спросила Оксана. «Именно это обещает Господь сделать, когда вновь вернется на нашу землю», – сказала мама. «Важно! Иисус снова придет на нашу землю. Будь готов встречать Господа».